Привіт! Ми сьогодні граємося в Майнкрафт. І ми сьогодні строїмо будиночок. Ну, не обичний, А коє-який. Зараз усе дізнаєтесь. Отакі ресурси мені треба. І там усе буде необхідне. Кравати, ну люблю, бік. Ну, шалкеры или обычные рубики, моты свечкой Вот это да, бабы. Я буду только самое полезное, но mm -hmm. можете так вот вам. Плавильница, плавильница, плавиль, кстати. Плавильница плавиль, да, довольно, довольно быстро все пыче. Если что, я напоминаю, что шо... Фей. Эээ, шоу у не. Эээ, просто не просто мышка моргает тут. Мышка просто моргає. можете это такой обычный, такой, такий и шалкер. Як я прям такой куманы сочка. И что вы сейчас не включаете туб пожалуйста. Э, а, таки, я могу все вам сказать. Э, поставьте лайк, подписку, колокольчик. И все, поставьте. Цель видео здесь будет, наверное, длится через 6, через 10, через 5, через... 15, ну, если вы не... ставьте лайки, если 15, то ставьте. И все будет круто и полезно вам. Итак, начинаем домик. Нам надо взять площадь. Какую-то длинную. На вот это вы тоже не обращайте внимания, все у меня просто было э, вы, короче, вот так любой длиной можно это сделать. Любой. И мы главное, чтобы вы вам подумали. Вы получаете делаете 2 на 2. И вы еще знаете, что если вы здесь поставить люк и зайти, то у вас пересена вот эта кочка. На лице. И мы так само сделаем дом. Укрепленный. Лом. Просто красного, Не, не только вот такой. Бумажный. Ну, вот ну Вы можете ну, вам, ну, у вас разный вкус есть. Ничего. да, это домик просто легкий домик. Просто маленький домик. копать там. Да. землю здесь и чтобы чтоб, чтоб, был секретным там надо его копать здесь ве, в три блока это здесь будет вот так нет тут я не буду делать это здесь будет вот, вот этот блок Такие Блок, вот ну, тут то будет домик у а? вас. Не, вот тут домик, так что вам надо будет вот так сделать. Типа не будет там, а он, он внутри. И все, вы получаете тут домик домики, и заходите вот это все траву, и он ну, потом зарастает. Да, это все пасхалка в вызывании. Все домики, как понял, поняли, в один блок. А крыша просто крыша. Вот крыша это было у нас окошко. Я забыл довольно. Уж простите, что я забыл про окно. Я вот так поставил свет. Факел, свечку. может это поставить. Я поставлю факел. Факел, чуть-чуть факел. Мы на я не помню проходить. Проходить. Можно через него. Вот это вот такая розовенькая. Я беру вот такой панелькой. Ну, вот так я просто панель, как и обычный стекло. И, и вот покрываем так само. Как мы и делали. Покрываем просто люками. Мы будем это так сделать, как я, я думаю, сейчас просто class просто я пытаюсь бывать то был мало чем сейчас сказал или я же не пропустил надо снимать хорошо вы можете не скрывать а я вот сейчас скрою вот. вы можете сделать я к вам захочется, я к вам захочу там главное что, чтобы вам подобалось а это как будто тоже, знаете, за пожалуйста. Посмотрите, я не я... У просто бывает. А, это пожалуйста за оцепь, просто у нас это так бывает. Моля, вышипайте монеты в комментариях. Если это ребенок дивится, то а он да и монета, реб ⁇ нок, то умоляю. Можно копать, копать, просто. Вот копать, это и вс ⁇ Оседай, поставь копать. Калашу, клюк. Правда, если не должен вот ли опускать наоборот. Вниз. А так вот, так. Вот так делайте. Ой, так, можно нужно делать все внутри домика своего поспать на кровати вот так и поститься, правда. У -у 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 -у. Да, ваш персонаж чуть-чуть. Можно что поменять просто, а можно ставить цены и обходные, например, вверх стачок. Можно увеличить комнату. Как вы поняли, будет такого места мало, я вы поняли. А то, что дом, как вы поняли, он компактный должен быть, и в то же время и полезным. Так что вот, вы можете его увеличить. Но это необходимо, увеличить дом. Что, вам просто не хватает если вам лень делать все, то может если вам только надо объект так, а сундук вы можете поставить в другое место, то можете то можете так именно сделать. Если вы не хотите, то можете поставить ступенька сделать, если вам хватает. Если кто-то не хочет, чтобы было видно в ваш дом. Можете вот так очкой просто скрыть. Ой, не получится, так что уж простите меня. Ой, тут, как я помню, у нас вход. Да, приматично, правда. Шкать вход дома. Ну як ей? Если вы кого открываете, то не заходите, а он вот туда открывает. Я что-чёкай, ловили? Я что ж, штучка, вторая штучка. И и у нас такой домик получился. Ой, поздравляйте, пожалуйста, це ще ві відео не закінчується, ну, воно буде будет дуже дуже Е, Все. Усім пока. Всем до побачення. Ви сьогодні... Є... Якщо ви забулися, то ви сьогодні будете... То ви сьогодні будете на каналі Слава Банан. И... І усім пока. А якщо ви ще не ушли, якщо ви ще не переключилися, ну не переключается, то я вам скажу так. Е -е, що я зараз буду знімати Ну, после цього ж буду снимать другое видео, если мене вийде -е, то ви можете на нього буде Інтересне. Ну, я так вам сделаю, щоб було інтересне іменно. Інтересне. Уж просто я говорив весь ролик. Не громко, А так говорив. Чуть-чуть громковато. Так що всім пока. І, І всім до побачення. Слава сьогодні з вами був Славик Банан. Всім до побачення. Слава Україні! С героем. Все, да помочь.